Всем привет! Сегодня хочу рассказать про дополнительную скидку 10% на бытовую технику Electrolux в интернет-магазине Озон. Для ее получения нужно перейти по ссылке в описании, где попадаете на данную страницу. Здесь вы просто активируете промокод, и вы получаете также 300 бонусных баллов на первый заказ, а также доступ к закрытым предложениям. Рассмотрим пример на посудомоечной машине Electrolux. Стоит она 63 618 рублей. Но если мы сделаем вычет с 10%, то мы будем вычитать 6361 рубль. И тогда у нас цена уже составит 57 тысяч рублей и 57,5 тысяч рублей. Не забываем, что у нас есть бонусный промокод на 300 рублей, его тоже вычитаем и получаем цену примерно 57 тысяч ровно. Поэтому отличная цена на отличную посудомоечную машину. Также не забываем, что у нас идет бесплатная доставка по этому же промокоду до двери. Поэтому предлагаю вам перейти в мобильное приложение, ввести промокод и воспользоваться всеми скидками, которые он дает. А на этом я с вами прощаюсь и желаю отличных покупок.